Мы в эфире, нахуй. Вот, идем на свалку от уважения к нему. Сегодня мы пожарим сардельки за 50 тысяч долларов, за 100 тысяч долларов и за 1 миллион долларов. А ебать. Один зритель. Я, блядь, сказал, нахуй. Шел нахуй. Я тебе, блядь, сказал, нахуй. Ты куда, Ю? Ты за мной не ходи, нахуй. Вот он собирает. Че ты, сука, за мной приперся сюда? Сними. Вот столько я набрал. Не сними. Ща дрова сложим, разожжем. И потом вот это вот все жарить будем. Потом продрищимся, ёбаный. Львумба один сидит. Не заебался, там сидит. Да ему костер, смотри. Шпарит и шпарит. Его костер кумарит. Вот он. Дым идет прям к Можно нему. лет? Да. Ты чё, ебанутый? Человек сидит и все. Ему вообще ничего не надо в этой жизни. Он сидит и смотрит на костер. Потом пожарит сосиски. Точнее, сардельки. Потом хлеб. Перекусит. Вот. Потом пойдет, он там лужа есть. Из говна. Черпнет там воды. И закушает этот костер. И пойдет домой. Сделайте из этого мем. Здесь тут. Где? Ой, блядь. На. У меня реакция просто заторможена. Блядь, мы сейчас будем коптить так нахуй, а не жарить. Дайте полкнать. На. Всем привет, дорогие друзья, с вами я, Илья Exile. И сегодня у нас... Ебать, сними результат сосиски жарения. Я ее подкоптил на фуре. Фу, блядь, она не жареная, она копченая, надо еще сильнее. Ну это, блядь, стримерская жизнь. Ты заебал. Нахуй как ты, блядь, подписчиков нахуй тяжело фармить. Меня сними нахуй. Все, больше не сними. Сука. Короче. Блядь, забыл, что я хотел. Знаете? Короче, история такая. Был у меня как-то один хуй в роте. Вот. Ну, говори, блядь. Какой? Ты долбоёб, ты чё не знаешь, что сказать? Не. Что заново? Заново. Как-то раз, когда я служил, был у меня один хуй в роте. Не в роте, а во рту.
Иди нахуй отсюда. Вон, смотри, там хайп ебанутый, смотри, смотри. Ну, ты камеру, блядь, туда поверни. Вот. Ой, блядь. Сука, хули не клюет, блядь, нихуя. Да хули, сука, блядь, не клюет, блядь, нихуя, нахуй! Видно? Да. Сними ее поближе. На этой прекрасной ноте, дорогие друзья, мы с вами прощаемся. С вами был Пеликаныч. Приходите на следующий стрим. И дайте мне деньги. Короче. Да все, заебал, вырубай нахуй.